Костер. Очень символично. Народ, я просто решил посмотреть. Видишь? Облака красивые. Монарда зацвела. Первогодка. Странный цветочек. Белые шапки гортензий. Она, наверное, только нынче у нас такая красивая. Первый год. В прошлом году она так плоховато очень цвела. Аленушка, ты посмотри-ка, что. Такие клематис Аленушка зацвел. Кстати, нынче тоже нашел только себя. Так все время лез куда-то сюда. Нынче сам по себе. Залез, забрался на сетку. Обустроился, так сказать. Красота. Цветут, цветут. Прям синие такие, ярко. Синие. И рябейник. Разросся, тут тоже был маленький куст совершенно. И мальва. Разжег уже? Уже начинают цвести, кстати, флоксы, слышь? Начинают ведь, правда. Вот эта красавица у меня расцвела, конечно. Нынче шапками, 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 шапками. Шапочная. Гроздями такими. Так. Тут Евелишка оборвала мне розочку. Оборвала. Ничего, скоро зацветет другие. Папа у нас там костер жгет. Пойдем сейчас костер еще поснимаем.
На фоне синего неба, так красавица такая. Вон тут флокс начал цвести. Фиолетовый. Мальвочки. Я их растыкала тоже везде. Насыпала здесь. Турецкой гвоздики цветет. Ну что, клематис, и ты зацвел. Красавец. Вот одну плеть дал и все. И все, и все. Тут где-то виднеется гвоздичка еще турецкая. Пойдем сейчас до папы дойдем. Что он там делает? А что, мы не будем костер жечь? Будем. Будем? Вот там? Да, в бочке. Бочки? Ну и давай там тоже. Давай там. Не подсказывай. Погори. Вдруг это запах. Это же двери еще и пистолет. А тут такие двери, там. Либо ванну, либо в туалет. По-моему, из туалета эти двери здесь лежат. Вот они. Вот тут у тебя стола из бумаги, может, там взять куда-то. Коробку-то можно достать отсюда? Ну, просто вывали все на землю. Коробку прибери. А, нет, ты штука ты должна. Все бумага прогорела. Хорошо. Два учебника спалили. По русскому языку и по математике. Не знаю, нет. Скоро завечереет, так будет вообще хорошо. О, развалился. Ну, что-то. Сейчас она просохнет и сгорит. Качелька уже почти сгорела. Сгорел? Угу. Что там? Она сухое. Сухущее. Все, качелька больше не вернуть. Там всегда было. Или турник. Да. Пока это не сломаются эти, не отменят. Потом мы их сожгем. Да не, я думаю, что мы не уберем, если так и подавился от цепи.
Жаба. Какая интересная ты. Жирная. Ух, какая. Жирная. Ква! Лучше тебя не трогать. У них, кстати, кожа ядовитая. У жаб. Да, у них кожа ядовитая. Ну, кстати, она не хочет никуда прыгать. Ну, так и ладно. Глазками сидит, хлопается ими. Ну, ночью будет прыгать. Ну ладно, пусть сидит. Пусть сейчас сгорит, да и все, да? Ну, это вряд ли сгорит. Внутри масло сгорит и все. Стало, что уже прогорело изнутри. И что, не горит? Надо опустить на угли. Сгорит, что? Могу вот так сделать. Можешь пошурудить, так. Вот. О, Вот так. прекрасно. Чтобы ближе к земле, там же будет. Угу, там еще горячее. Процесс пошел. Почти все горит. Ну, немножко есть, но не так много будет. Все, дожигаем, да, уже. Да, остатки вот прежней роскоши, вот ламинатину зажигаем. Это у нас еще в комнате мы делали ремонт, еще Иришка Да. не родилась. Ага. Год 10, то есть 11 лет. Ой, 12. Это ламинатин 12 лет. Угу. По-моему, Стас, закапал дождь. Слышь? Ну да, так закап. И беговел ты складываешь, да, Эвелиш? Складывай туда дальше его тогда.